24 травня. Трава растет как на дрожжах. Только покосили, опять уже вырастил. Так, дождь идет. На градусники у нас. Опа, 22 градуса жары. Привет, ребятушки. Очень радует, что все-таки тепло и хорошо. Даже если дождик идет, значит так должно быть. Вот, цветет обильно сейчас земляника. Покажу вам тут кусочек. Вот, земляника прям цветет. Сейчас солнце выходит, сейчас пчела мгновенно тут будет. Начинает цвести акация. Черноклен уже цветет, ребят. Вот, ну и мы, тема сегодняшнего видео наша, как же получилось мне или не получилось, что-то вчера делал, загнать пчел в магазины. Давайте сейчас пройдемся вот к тому магазину, где никого не было, и посмотрим, что я делал. Я брал, получается, у меня рамок очень много, вот, я брал маломедные рамки и вставлял, делал с них 145-е, такие ненужные для себя, в принципе, не идеальные, вот, но чтобы был мед. И вот в эту семейку и в ту семейку, в 145-е корпуса, я вставлял эти рамки, и чтобы пчела как бы начинала идти. Вот. Ну, что получилось, сейчас мы глянем, мне самому интересно. Я это вечером уже поздно делал. Вот, и сейчас мы все с вами наглядно посмотрим. Вот если, ну, я тоже подумал, многие комментарии были какие, что сухие сильно рамки, я ими практически не пользовался очень давно, и они очень высушенные, можно сказать. И пчела неохотно, может, на них и шла. Сейчас я поставил свежие рамки и еще вдобавок с метком. Пока дождя нет, у нас есть небольшой промежуток, можно сказать, времени, чтобы это все посмотреть. Потому что дождь как бы периодами идет, не идет, идет, не идет. Ну, так, давайте посмотрим. Вот я этот улик открываю, и сейчас мы не спеша глянем, насколько вот с медом пчелкам понравилось или... Ага, что мы имеем? Так, ну вот, смотрите, совсем другое дело. Вот, как бы... Если я поставил медовые сюда рамочки, уже пчелка пошла во второй корпус. Все, уже совсем другая обсидка, совсем другое, можно сказать, дело. Так, ну да, вот это мне уже нравится. То есть вывод, какой у нас вывод, ребят? Вывод следующий. Некоторые семьи, можно сказать, не хотят идти в эти магазины. Вот. В отличие от 300-й рамки. То есть на 300-ю намного проще их загнать. Каким образом? Правильно, мы с гнезда поднимаем расплодных рамки 3 штуки, ставим наверх и чередуем вощиной. Все, пчела поднялась и все в порядке. Здесь же совсем другой вариант. Хоть и семья сильная, ее надо как-то привлечь, можно сказать, я так понимаю. Вот таким образом, что мы делаем? Мы берем маломедочки, 3 буквально вставляем в центр этого корпуса, и пчела успешно начинает переходить. Все, добавок работает семья неплохо даже по дождю. Вот я смотрю, лед идет, даже дождь, и все равно прилет, отлет пчелы идет. О, хороший, прям к нему идет прилет, отлет, так что все в порядке. Семья работает, акация начинает цвести, поэтому к этому времени вот я стараюсь вот провести вот такие работы. Сюда нам надо еще поставить так же, как и на тот улик, корпус с 300-ми и поднять расплод 6-рамочника. Вот. Ну и сейчас у нас через 3 дня начинается выход маток. Вот, то есть сейчас, сегодня получается 14-й день маточникам. Буду брать бигуди и заключать маточек в бигуди. У меня они на рейках. Мой способ, который вывода маток, они сейчас маточники на рейках. В воспиталках примерно по 6-7 штучек всего в воспиталках. В каждой воспиталке. То есть я много... То есть чем меньше, тем они качественнее получаются. Поэтому заключим бигуди и будем раздавать вот эти вот хвосты.
Вот, маточек на выходе. Так, вывел я, вывожу, можно сказать, от 3 сразу. То есть не от одной, а вот от 52 от склинарчика вывожу, от 56 это у меня пешец получается, и 58 троздик. То есть от 3 сразу, единственное, что от цели не выводил я. И от Вароа Толерант тоже я не выводил. Вот. А так вот стараюсь от 3 сразу. От пешец, троздик и склинар. Вот я 3 типа карненькие сразу вывожу. Будем раскидывать, они будут облетаться, а мы будем смотреть и следить. Также сегодня буду расширять двухматочные 2-ми корпусами. Тоже поднимать расплод. Все буду снимать и показывать вам. Насколько вот шестирамочники, вот эти вот, это, ну как шестирамочники, можно сказать и шестирамочники, то есть тут 6 рамок и тут двухматочное содержание. Буду кидать решеточки, которые я зимой купил, ставить 2-й корпус, поднимать расплодик, посмотрим все вместе, сниму и все обязательно покажу. Так что сегодня засниму, но это видео скорее всего будет монтироваться, поэтому оно выйдет завтра уже. Вот, дай бог, чтобы у всех была хорошая погода. Начинается сезон акации, можно сказать и так. Кстати, зацвел. Бузина зацвела. Вот бузина зацвела. Сейчас запах сумасшедший. Вон, если видно, вон бузина. Сейчас подойдем ближе, я вам покажу. Я очень люблю, когда цветет бузина. А, еще у меня там плантация еще земляники. Тоже цветет так, что капец. Малина даже начинает цвести. Малина. Так что сейчас медосбор будет. Вот кто еще не расширился, начинаем потихонечку расширять. Можно сужать даже гнезда, а наверх кидать, можно сказать, корпуса. Так, сейчас я покажу, какая земляника шикарная в этом году. Просто, ну класс, конечно, цветет. О, вот так. Смотрите, земляника. Плантация земляники у меня здесь за малиной. Ее не видно оттуда. Тут просто плантация. И, кстати, вся пчела уже, смотрите, на малине. Смотрите. Вся пчела находится на малине. По 2, по 3 штуки. Гудит вся малина сейчас. Кстати, деды говорили следующее. Вот я это точно помню. Вот когда зацвела малина, то получаются самые лучшие матки при выводе вот, во время цветения малины. Ну, у нас как раз совпадает с этим вот. То есть у нас и малина зацветает, и все цветет, как бы, все должно быть, я думаю, хорошо. Вот бузина по полной тоже расцветает. Смотрите, какая красота. Вот это да. У меня тут огромный куст бузины. Сам он вырос как-то. Ну, в общем, шикарно. Вот она. Запах обалденный. Так, ну а с вами, как всегда, был Сережка Бзылка с обзором, как пчелы пошли в 145-е корпуса. Продолжаем делать еще корпуса, расширяемся. Ну и до новых встреч. До нового интересного видео. А это, скорее всего, до завтра. Давайте, ребята, всем мира и добра. Счастливо. Давайте. Солнышко, солнышко, выходи на небко. О, сейчас пчела полетит, а то сидит опять, не выходит. Хотя вот сильные, о, ждут уже, сейчас выпрыгнут. Как солнце вышло, сразу ждут, сейчас выпрыгнут.